Что, Марат, делаешь? Несколько месяцев назад я сделал модель и отставил ее. Сегодня вот начинаю обрабатывать ее, потому что я вот склеил все, подготовил новое животное, но пока оно как бы не устоялось еще. Надо думать, что доделать, где доклеивать, что убирать. А это уже несколько месяцев стоит, вот начал обрабатывать ее. Сначала я ее отпунктировал по модели, а теперь начинаю обрабатывать. Такая вот деревенская женщина. Интересная. Крупная такая, с хорошего куска дерева. Вот. Посмотрим, что получится. То есть я не только одних зверюшек делаю, но делаю... Фигуративные? Да, фигуративные скульптуры по моделям. Вот модели всякие разные стоят. Сначала готовлю их, потом специальными приборами перевожу в дерево, а потом обрабатываю. Где стамеской работаю, а где диском.